Я знаю, что ты пришла посвистеть. Головой своей покрутить. Не знаю, какие слова ты ждешь. Сейчас вот ты головой крутишь, а если я скажу одно заветное слово, то все, у тебя башню свернет. Я хотел полежать, почитать, хотя бы минут 10. Дай мне почитать, и мы тогда пойдем. Да. Ты же мне сейчас не дашь уже почитать. Не дашь мне читать? Ну, свистуля.